Наконец-то доделана вытяжка. Вот такая, собственно, красота получилась. Сегодня первый запуск. Пробуем и тестируем, как выполнена работа. Что-то вроде выкидывает наружу дым, а вроде не выкидывает, вроде запаха, да? Вроде нету запаха. Огонек горит, тепло идет. Блин, на улицу надо выходить смотреть. Вот трубу вырезал. Пока еще не силиконили. Сейчас чекаем, может ее выше надо будет поднять.